Доброго дня, Доброго. я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. Традиційно запрошую вас до освіту здоров'я і краси. Ми сьогодні спілкуємося із директором мережі Фітотек Світ Здоров'я Мариною Віталійною Сущенко. Доброго дня. Добрий день. Марина Віталіна. Ми минулого разу ми піднімали в один із минулих разів зустрічі. Ми піднімали тему, таку як які макроелементи яким чином впливають на наш організм. І поки що, зокрема, ми говорили про йод. Але їх багато. І кожен відіграє певну роль в нашому здоров'ї, в нашому у функціонуванні нашого організму. Про який макроелемент варто поговорити наступним? Так, подумали і вирішили, що макроэлемент следующий, який займає велику роль і в кількості знаходиться в нашому організмі, це кальцій. З одної сторони, кажется, що про кальцій ми. Мы... Как бы все знаем много чего уже и в каких он продуктах содержится и примерно что если мы там, к примеру, в положении или если это кормящие, то кальция нужно употреблять больше. Но все-таки есть очень много таких различных тонкостей, о которых все-таки следует поговорить. Прежде всего, если коснуться количества кальция в нашем организме то его в среднем ну, в 70-килограммовом человеке где-то около тысяч, килограмма 400 грамм. То есть его да. количество довольно-таки весомая, скажем так. Весомая, я хотела сказать, для 70 килограммов, килограмм вроде как немного, но потом подумала, ну, Учитывая что... количество воды, которая есть в нашем организме, и если пересчитать по-другому, что кальций содержится, 99% этого кальция в основном находится у нас в нашей соединительной системе, в которой входят наши кости, хрящи, зубы, кожа. И для того, чтобы провести эксперимент, к примеру, из нашего организма, убрать всю воду то соединительная ткань тогда будет занимать целых 85%. Угу. поэтому если перевести вот убрать как бы отсюда воду, а оставить остальные всё, всё знаю, все все остальное все макроэлементы, микроэлементы, ну, то получается да, да. 85% это будет количество этой соединительной ткани, поэтому, конечно же, он нужен по количеству проблем при его, например, нехватке кальция в среднем подсчитали ученые около 150 заболеваний при нехватке кальция. То есть они абсолютно различные. Это не только те, которые мы знаем, на, на, как бы лежат на поверхности, то есть, это проблемы с костями, с суставами, mm -hmm. остеопороз, особенно следует сказать, о остеопорозе в климатический период как раз у женщин. Кроме этого, еще какие важные такие функции и роли кальция вообще в организме, если говорить, прежде всего еще он ощелачивает наш организм, то есть становится он менее закисленный, более, как раз, больше получается щелочи, как раз благодаря кальцию, за счет, ну примерно все помнят с школьных лет таблицу Менделеева, и мы знаем, что это металл, который щелочной металл. Для чего это нужно, ощелачивание нашему организму, сейчас тоже очень много на эту тему ведется различных разговоров, хотя это, наверное, даже тема для какой-то большой, большой отдельной передачи, но прежде всего сейчас склонность, особенно к развитию различных онкологических заболеваний, да. к различным э, болезням обмена веществ. Это как раз склонность к тому, что мы кушаем пищу, и большое количество у нас пищи, которая у нас кислая, кислотная. И нужно да. наоборот больше употреблять пищу, и мы как раз о тех продуктах, о которых мы говорим, содержит максимальное количество кальция, которые как раз способны наш организм ощелачивать. И как раз для того, чтобы снижать вот риск вот этих всех заболеваний, вплоть до онкологических. Если говорить о том, что для чего нам еще нужен кальций, само собой для костей, для зубов, для волос, для ногтей, это мы такое, что лежит на поверхности, что мы знаем. Кроме всего, для самих регуляций процессов роста у, начиная с детского возраста, у детей формирование правильного скелета, того же самого позвоночника, мы знаем, что все равно позвоночник это у нас центр, это основа жи жизни, основа, потом уже оттуда уже возникают движение, различные, аргии, различные все, абсолютно проблемы. Следующее, это влияет, конечно же, кальций на работу обмена веществ, особенно э, способствует тому, что как регулируется, как выделяются те или определенные гормоны, особенно это важно при гипотериозе, мы уже в прошлой передаче говорили, что количество того же самого проблем со щитовидной железой очень большое место занимает. Также еще следует не забывать о том, что кальций нам нужен для наших сосудов, для стенок сосудов. Он у нас способствует как раз и свертываемости крови для того, чтобы дополнительно, если есть какие-то раны или какие-то проблемы, или даже вот одна из причин таких нехватки кальция- те же синяки на руках, на, руках на, на, на ногах, вот, ну, часто встречаю mm -hmm. люди, которые, вот, подвержены. Это как раз одна из причин также нехватки кальция. Mm -hmm. в вот синяки, ну, вот встречалась, приходилось встречаться, действительно, когда такая вот, как синюшная mm -hmm. кожа. А бывает такое, что достаточно просто вот взять человека за руку, даже не нужно сильно прижимать, ну, вот просто да, там, да, да и остаются образ, синяки. Образоваться. Это тоже, это, да, как раз, Да, это как раз говорит о том, что э, кровяное оружие, э, ну синяк, угу. понятно, что это кровопотек это кровь, но почему она вдруг себе так спокойно да, лилась по своему сосуду и вышла наружу? Как раз говорит о том, что стенка это сосуда само, само неэластичная, очень, очень хрупкая, она очень быстро ломается, потому что кальций как раз участвует в процессе вот этого тромбообразования, для того, чтобы вот эти все места в различных изгибах, переломов быстренько заполнять, все эти проблемы сглаживать. Это если говорить именно о кальции и очень много различных, это мы говорим таких основных, если говорить о количестве кальция, которое нужно каждодневное, можно, нужно сказать здесь, что максимальное количество кальция в организме у нас достигается около 25 лет. Притом это как у мужчин, как и у женщин. То есть мы его максимально накапливаем, максимально на количество. Потом с годами мы его вот как с горки катимся, мы Но его только начинает так расходовать. расходоваться, мы его очень активно начинаем тратить. Притом у женщин... Если смотреть по графику, у женщин это горка под очень большим, круче, да, круче под, больше, под очень большим наклоном, практически проценты, даже около там, 2% в год теря, теряется вот этого кальция, именно хорошего, который содержится у нас непосредственно, как мы сказали, 99% содержится в нашем, именно в наших костях, в нашем скелете, скажем так. Конечно же, для того, чтобы у нас максимальное количество его было в 25 лет, это мы должны до, до этих фор быть максимально здоровыми, мы должны употреблять, начиная с детского возраста. Это очень важный и нужный элемент, который... Каждый день нам должен быть и питание, и рационе, и даже если просчитать по количеству, сколько нужно, и по количеству того, вот ради интереса заняться там в течение даже недели, посчитать наш рацион, что мы едим и как он у нас усваивается, то э, в основном мы где-то восполняем с едой около 50%. Да, я только хотела сказать, что мне приходилось сталкиваться с таким мнением, что на самом деле можно, нужно, конечно, употреблять в пищу творог, ну и другие продукты, содержащие кальций, но на самом деле мы получаем недостаточное количество для того, чтобы то э, тот объем кальция, который должен попасть в организм, к нам туда попал, то нужно съесть не 100 или 200 граммов да, там идет творога, нам много, нам, нам, килограммами нам его есть. Еще, и еще, даже если вот, сказать уже кальция, и перейти, у каких там продуктов содержится, здесь возникает одна такая небольшая... Ну, как сказать, погрешность. Если мы привыкли, мы знаем, что где содержится кальций, мы, наверное, можно и ребенка спросить, да? Прежде всего, первый он скажет, творог, это да. скажет, да, молочные продукты, и скажет, это творог. Турок. Или, уже это если смотреть по таблицам, то больше, больше из этого всего содержится в твердых непосредственно сырах, mm. большее количество. Но здесь следует сказать, здесь есть основные правила, о которых мы, во-первых, очень забываем. Если мы говорим о том же самом молоке, молоке да содержится кальций, но, во-первых, он содержится в органической форме, которая нам, э, когда при употреблении попадает туда, куда нужно и дает хороший эффект, если это молоко, прежде всего, парное, то есть, когда мы рядом, когда мы раньше жили, все в деревнях у нас рядом была своя коровка, козочка, другие то вот как раз вот это молоко, оно получается и кальция в этом молоке. Богатое содержание он, он больш, кальция, Большое да. количество кальция было именно в органической форме, той, которая максимально полезна и максимально усваивается. По количеству молочных продуктов, по жирности и по тому, как усваивается кальций. Чем жирнее данный продукт, к примеру, взять то же самое молоко, mm -hmm. чем жирнее продукт, тем хуже усваивается кальций в этом продукте, потому что есть даже такой вариант, что тогда кальция будет и меньше в этом продукте, угу. или наоборот. Если мы говорим о наших э, молочных продуктах, во-первых, следует сказать, что, ну дай бог, что мы производителям там доверяем и на угу. самом деле есть эти э, натуральное это молоко, но мы должны знать опять таки обращать внимание на то, что чем меньше жирность, потому что эта жирность она дополнительная, она не дает просто усва... усвоиться вот этому кальцию, которая находится в молоке mm -hmm. то же самое можно сказать и о твороге, и о сырах и очень хорошо, когда молоко, конечно же, то, которое у нас продают, ну даже если брать парное на рынке, то мы знаем, что когда попри... если его только корову подоили в течение двух часов, когда оно еще парное, то его можно пить безболезненно, если вы знаете у вас там проверенное животное, если вы живете в таких в сельских условиях, скажем так, фермерских, то, которое нам уже привозят, там уже такое количество в сутки, пока к нам оно ехало, угу. э, такое количество уже развилось там микроорганизмов. Мы его, к сожалению, в сыром виде уже пить не можем. Когда мы его кипятим и чем дольше мы его кипятим, мы тем э, получается это молоко переводим этот кальций из такого из органического его переводим более в неорганический в неорганический продукт. То же самое угу. касается, если максимальное количество содержится в твердых сырах, особенно вот если коснемся пармезана российского сыра максимальное количество кальция там и как бы мы их употребляем эти сыры и делаем хорошо но есть одно большое но очень часто наши производители мы знаем что кроме самих продуктов животного происхождения добавляют жиры растительного происхождения особенно это касается пальмового масла которые жиры особенно растительного происхождения тормозят усвоение кальция организмом поэтому здесь происходит довольно-таки интересная особенность если смотреть по статистике по количеству миллиграмм на 100 грамм как бы высокие показатели но если коснуться и разобраться, какой этот кальций, и еще важно знать не только какой, но и какой процент его усвоения, тогда получается, что усваиваются там буквально крохи, и по большому счету мы даже больше, наверное, в некотором случае себе вредим. Из этого, если из молочных продуктов, какой вывод ну, можно и нужно сделать? Прежде всего, если мы, и кто употребляет продукты домашние, Молоко покупает. В данном случае хорошо, конечно же, готовить себе. И творог, если мы его готовим не на, кипи, не на кипяченом молоке, особенно если мы готовим, опять-таки, домашнюю брынзу, мы тогда получаем у нас и оставляем себе кальций в органической форме, плюс мы получаем белок, собираем в брынзу, и у нас остается сыворотка. И вот этой сыворотки, которую мы в основном или выливаем, или в сельской местности кормят и тех же там свиней, и животных, в ней как раз содержится максимальное количество, максимальное количество и максимальное количество именно вот этого организма органического самого хорошего самого натурального кальция, который mm -hmm. нам надо. У нас почему-то вот опять все как-то переворачивается. Если говорить о продуктах, о растениях, в которых содержится кальция, его содержится меньше, чем содержится в молочных продуктах. Но если мы эти э, растительный этот кальций, который содержится в растениях, употребляем в сыром виде, мы опять-таки его не переводим в этот раздел неорганического, mm -hmm. и он максимально у нас усваивается. Если говорить о продуктах, то это прежде всего крестосветная, это наша капуста различных видов, та же и брокколи, и белокочанная, максимальное количество будет содержаться. Это, конечно же, будет лук-порей, тоже достаточное количество, и при том, что лук мы ну, в основном употребляем как раз в сыром виде и капусту, mm -hmm. чем... Ну по максимально, точно, абсолютно, да, да, абсолютно, ну некоторые да. поджаривают может себе там в суп, но опять-таки лучше всего потреблять. Большое количество кальция, который хорошо усваивается, который употребляется и, и нашим организмом, находится в кунжутном семени и в кунжутном масле. Поэтому это считается вот масло, которое у нас женщины используют, начиная от косметического масла кунжутное и заканчивая mm. приемом вовнутрь различными или салатами, или просто хотя бы в день, но обязательно. Обязательное количество определенного или кунжутного семени или кунжутного масла максимальное количество даже больше получается там по содержанию, чем в молочных продуктах и это на данный момент вот и по исследованиям и потому как раз но опять-таки надо говориться, что если это кунжутное масло, оно должно быть только холодного отжима, потому что при повышении температуры мы переводим этот кальций в абсолютно другую форму и абсолютно уже по-другому он будет работать и усваивается. Также хорошие источник кальция в костях рыб, в костях наших непосредственно животных. Это даже учитывая там, зимний такой период, любим там, и холодцы различные, угу. студни. И тут, то есть вываривать вот это максимальное количество, тоже там содержится и кальций, и хондроитин, и очень много таких и Коллаген, очень много таких элементов, которые нужны как раз для поддержки нашего костного аппарата. Это тоже надо знать и употреблять. Если говорить о рыбе, то из рыбных таких продуктов большое количество содержится в тех же самых консервах, и, в к примеру, в тех, которые там вот из Ставри, да, вот такие вот совершенно доступные и по цене, mm -hmm. которые мы часто употребляем, и они уже идут в консервах, они всегда идут с костями, и они уже в таком пере, как бы сказать, переработанном mm -hmm. виде уже, mm -hmm. то да, есть они если уже консерва... будут максимально усваиваются. Да. Именно те вот консервы, консервы холодильнике... которые, которые находятся mm -hmm. именно вместе с костями, то есть это не чистая рыба к примеру там взять тунец а именно вот та рыба которая находится вместе с костями тоже максимально будет такой кальций и он максимально усваивается максимальное количество питается им хорошо ну, в, в организме если еще сказать о кальции и что стоит еще сказать что кальций он в чистом виде не бывает, всегда бывают какие-то соли кальция. Мы, mm -hmm. ну, наверное, самое распространенное, которую мы знаем, это глюконат кальция. Наверное, еще с детства это довольно-таки и доступны различные препараты на основе глюконата кальция. Но это кальция, у которого самого наличия кальция довольно-таки мало. И это кальций mm -hmm. в таком виде, который не сильно хорошо у нас усваивается организмом. То же самое касается, если мы говорим о таком натуральном кальции. Это следующие идут кальции, которые называются у нас карбонаты кальция. Они содержатся в различных в ракушках, в, в различных панциреобразных, в таких веществ в животных, в тех же самых креветках, вот в панцире. И чаще всего кальций, который мы употребляем, как раз и содержится именно в виде вот этого карбоната кальция. Хотя здесь он довольно-таки хорошо усваивается на вполне таком доступном уровне. В карбонате достаточное, достаточное количество, там около 40% получается кальция он сравнительно там где-то на процентов 30 он и усваивается, именно если мы говорим о карбонате кальция. И в основном, если мы говорим уже перейти на препараты кальция, которые все-таки извне нам должны поступать в наш организм, при том начиная с детского возраста, то следует говорить вот из таких препаратов есть вот морской кальция, это как раз вот морские раковины, и плюс там еще добавлены различные микроэлементы для максимального усвоения кальция. И с такой же Карбонат, Карбонатной формы кальция. Есть вот такой горный кальций с D3. И обычно, даже если сейчас мы, наверное, даже и по рекламам мы знаем, что если есть кальций, он всегда работает в паре с другими микроэлементами. И мы всегда знаем, что для того чтобы кальций максимально усвоился, нужны определенные условия создать. Прежде всего, это наличие как раз витамина D3. Если говорить mm -hmm. о натуральном, то есть его можно или, опять -таки, или с продуктов питания дополнительно брать, если с продуктов питания, то максимальное количество D3, которое будет натуральное, которое будет хорошо усваиваться, находится как mm -hmm. раз в рыбьем, в рыбьем жире. Поэтому дополнительно, если мы используем какой-то кальций, можно добавлять тот же рыбий жир, как источник D3. Нужно его дополнительно, мы уже сказали о том, что кальций находится в щелочной такой среде, для того, чтобы он максимально усвоился его хорошо добавлять и закислять чем-нибудь. Кисленьким. Если вы даже пьете какие-то определенные виды кальция, вы можете или клюквенным морсом, или даже кусочек какой-то лимончика взять себе, mm -hmm. то есть добавить еще что-то кислое. Тогда вот максимально будет усвоение процент. Еще следует сказать, опять-таки, очень даже многие производители не пишут на своих упаковках, но кальций усваивается ночью. Поэтому, если вы пьете какие-то определенные препараты кальция, или кушаете продукты, которые максимальное количество кальция, их следует употреблять во второй Половине дня, или уже непосредственно на ночь, если там говорить о таблетках или в каких-то других видах. То есть, это тоже такое правило для того, чтобы мы максимально получили выгоду из того, что мы едим и пьем. И плюс еще такой, скажем так, натуральный источник кальция, которых, наверное, все знают, очень многими которыми пользуются, это яичная скорлупа. Mm -hmm. То есть, очень многие. И собирают, здесь тоже есть определенные какие-то правила. Прежде всего это должна быть скорлупа или перепелиных яиц, очень хорошо, или куриных яиц, но мы тогда используем хорошие, домашние, фермерские, скажем так, яйца, то есть это должна быть курица, которая видела и солнце, и чувствовала под ногами землю, чтобы у нее в, в, в составе... В не инкубаторская. Да, да, это не инкубаторская должна быть, однозначно, плюс еще, если мы говорим об этом, там, то есть надо его обязательно э, провести определенную термообработку в школопе яиц. Э, кальций, который содержится, он тоже будет содержаться в виде карбоната кальция. Карбонат mm -hmm. кальция. Здесь нужно э, не забывать о том, что э, когда мы пьем кальций и усваивается кальций, тот кальций, который, вот эти соли кальция, которые не поступили в организм, лишние у нас выводятся почками, для того, чтобы мы не создали себе искусственно. Такую называется она медицинская мочекаменная болезнь, для того, чтобы у нас не образовывался песок, не образовывались в дальнейшем камни, мы должны не забывать, что когда мы пьем кальций, это, во-первых, вот D3, это витамин С, то есть закислять, Плюс еще нужно достаточное количество употреблять магния. Если говорить вот о скорлупе яиц, то там содержится достаточное количество не только как кальция, но и других всех макро-микроэлементов, которые находятся в, таком в балансном состоянии, довольно-таки продуманном с точки зрения химии. В последнее время набирают такую определенную популярность вот препараты или даже на той же самой скорлупе яиц не пить ее вовнутрь, а настаивать на нем воду есть такая вот как бы из последних таких наработок, из последних методик, как раз наоборот для того, чтобы не нагружать наши почки, потому что мы на данный момент, к сожалению, очень многими продуктами питания склонны их нагружать. Есть вот такая интересная кальцевая вода, здесь просто пакетики уже приготовленные из перепелиных, измельченных шкарлупочек яиц, плюс здесь еще добавлен Цитрат кальция мы просто пакетик на 2 литра воды. 1,5-2 литра воды и как раз мы знаем, что это и количество воды, которое мы должны выпить в течение определенного количества времени, в течение суток. И плюс как раз это такой довольно-таки ну, доступный кальций, который как раз у нас не оседает и в организме, не вредит нашим почкам. Из таких тоже кальциевых вод, скажем так, в последние годы, начиная с 90-х лет, набрал такую популярность, как коралловый кальций. Это кораллы идут, которые находятся в районе японских островов и вообще не там в районе двух островов и считается еще вот с давних времен, что если ты женился на девушке из этих двух островов, то у тебя будут однозначно хорошие и здоровые дети. Как раз это и показатель идет того, что, во-первых, попадают уже на ионном уровне вместе с воздухом в организм человека это, плюс еще с давних времен как раз с помощью вот этих коралловых вот этих маленьких таких ну песочка вот этого кораллового mm -hmm. точно так же настаивали воду и потребляли ее в течение каждого ну, в течение дня и вплоть до использовали ее для чая и других различных напитков Кальций, о котором мы говорили, в основном у виде этого карбонатного кальция. Вы, в, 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 у человека в наших костях используется такой вид кальция, как гидроксиапатит кальция. Это кальций, который идет в балансе вместе э, с фосфором. Его там где-то примерно 2 к 1, то есть 2, 2 миллиграмма, к примеру, кальция. Тогда 1 миллиграмм идет непосредственно уже фосфора. Из таких кальциев, которые максимально продобраны, в которых будет уже и, и D, и витамин D, и витамин С, и кремний, и различные другие элементы, которые максимально дают этому кальцию усвоиться, это вот препарат в капсулированном виде, он называется кальцимакс, то есть максимальный кальций. Как раз в данном препарате кальций содержится непосредственно в форме, еще раз повторю, гидроксиапатита кальция, то есть это кальций Такой же, як знаходиться у нас в кості чоловіка. Тобто він абсолютно ідентичен. Mm. Дякую большое. Я вам дякую за нашу сьогоднішню зустріч. На жаль, дуже швидко нас бігло 26 хвилин, і, але, тим не менше отримали надзвичайно багато інформації, важливої і, думаю, корисної для кожного з наших дівчатів. Дякую вам, дякую вам, що були разом з нами. Слухайте наших порад и оставайтесь здоровыми и красивыми. Хай щастить! в эфире, побачимось!